Привет, привет, доброе утро. Доброе утро, твое перо. Твое перо. Все то же самое перо. Хотите посмотреть на Лёлика открытую пасть? Я вам сейчас ее покажу. Пак. Что мой сладенький? Умаялся. Моя люляшенька, моя люляшенька. Перо. Тик-тик-тик-тик. На, Люля. На, Люля. Мое перо. Мое перо. Лёля и перо. Воткни себе его обратно в жопу, не? Чингаджук, думаю. Чингаджгучина. Может, это музыка? Секретное послание. Тын-тын-тын-тын-тын-тын-тын. Еще? А еще? Ага. Давай еще. Тын-тын. Еще давай. Тын-тын. Ой, ты барабанщик. И жонглер. Музыкант. Все в одном. Да, Малю? Ты мой красавчик. Ой, ты мой красавчик. Ой, ты мой красавчик. Чё, не делай, родные. Нравится. Че, уронил пюре? Перо. Верну тебе. Нифига у тебя пасть.